Парень на мотоцикле едет со скоростью 200 км в час. Девушка говорит: пожалуйста, притормози, мне очень страшно. Он говорит: скажи, что сильно меня любишь. Так она и сказала. А теперь обними меня. Она послушалась. И последняя просьба: сними с меня шлем и одень на себя. Так она и сделала. На следующий день в газете статья о том, что молодая пара разбилась на мотоцикле и выжила только девушка. На самом деле парень знал, что тормоза у него отказывают, и это будут последние минуты со своей девушкой. Цените и уважайте своих парней, ведь они готовы отдать за вас свою жизнь. Ты же хотела узнать.